Во-первых, я бы хотел поздравить команду Ампела и Зенита. Много писали до этого, до этой игры, что мы не играем ни в своем турнире. Много было негативных высказываний в нашу сторону. думаю, что мы сегодня показали, что мы достойны играть в Лиге Чемпионов. К сожалению, шаг в в последнем месте. Я считаю, что сегодняшний день это нереально. То, что с нами произошло, оно немного, так скажем так, освежило все умы. Ультрас побили стюарду. Стюард подал в милицию на того человека, кто Вопрос даже не в плоскости футбола. И клуб, и там арена, там они тут никак не задействованы. Я вас уверяю, вот этот стадион, он самый безопасный во всей Украине. Вы уже сюда идете определившись? Я всегда определившийся. Может, а ты сказать на закон? Не могу. Очень, Очень хороший человек. поддерживать Нет, будет? конечно. Я как фанат, я Программа остается та же. Я надеюсь, что Ищенко больше судить не будет. Что? Я считаю, что судьи у нас забрали минимум там, очков 12-14. А чего? Но ну, судьи ставят на тотализатор, это известно. У нас некоторые были пойманы уже отстранены. Ореховы, там всякие прочие. Так что думаю, тищенка не ставят, я думаю, тоже ставят. Кварцана, я думаю, уже просто комедию ломал. Так как он вел эту игру, будучи тренером, я думаю, он сдавал игру. Мне так кажется. А потом устроил цирк показуха. Ты просто замыл эти очи всем? Ну, а типа того, да, артист большой. Вы знаете, какие у него артистические способности? Ну, Ну, все, молодец.